Рішення суду першої інстанції зареєстровано. З жодного рішення суду першої інстанції по справі номер 0670 дріб 8110, дріб 12 в єдиному державному реєстрі судових рішень немає. Справа почалась розглядатись в Житомирському адміністративному окружному суді в 2012 році. Є лише два посилання в реєстрі судових рішень. Від Житомирського апеляційного адміністративного суду з 16 червня 2015 року. До цього часу всі рішення по справі зникли. ви, будь ласка. Куприяненко Владимир Іванович. В службі безпеки України в який період служили? З 2001 по 2012 рік. Останнє місце роботи відділ по боротьбі з корупцією, організованою преступністю в ОСБУ в Житомирської області. Причина увольнения ваша? Несогласие выполнять преступные указания преступной системы СБУ того времени. А что значит преступные указания? Убивать заставляли, грабить или что было такое? Притягивать, незаконно притягивать невинных людей к ответственности. И вы четко знали, что это заказные? Когда ну, шли да. определенные, да, Указания, я, соответственно, отказывался их выполнять. Материалы передавались другим сотрудникам. После нескольких таких указаний я написал рапорт на увольнение со службы, где указал эти все моменты. Не захотел больше там служить. И в данный момент считаю, что это была ошибка всей моей жизни. Работа в этом органе. Понятно. Не, не вспомните дату увольнения, когда вы рапорт написали? Рапорт был написан 17 апреля 2012 года, а просил себе уволить, насколько я помню, с первых чисел мая до мая 2012 года. Уволили? Уволили. Сказали, если я не заберу так, такое заявление, то меня уволят по, по другим статьям кодекса, кодекса законов про о труде или по другим их военным статьям. Я не согласился на их уговоры, сказал, что буду отстаивать свои интересы в суде, если разное то дело пошло. Угрозы на меня не повлияли. Мне, соответственно, после моего заявления о добровольном уходе с этой службы дали три выговора незаконных, которые я также на сегодняшний день оспариваю в суде, уже на сегодняшний день в операционном административном суде. То есть официальная причина увольнения в связи с чем? Ну, точка зрения СБУ. То, что я не выполнил условия контракта. А контракт мой, кстати, закончился еще в 2009 году. 30 июня 2009 года закончился мой контракт с этой службой. С того времени меня фактически незаконно удерживали на, в этой службе. Не хотели увольнять. С 2009 года по 2012? По 2012 да? 2012, да. Именно те года, которые на сегодняшний момент нынешняя власть признала, что те года были... В те годы, в те годы именно существовала преступная власть бывшего президента Януковича. Но обязанности вы выполняли? Работу какую-то делали в этот период? Работу я доделал, но там, где касалось исполнения каких-то незаконных указаний, я категорически отказывался их исполнять. Писал рапорта в том числе на голову СБУ, на РНБО. Эти, в принципе, о этих рапортах в этом службе Тогда известны. Был головой СБУ Украины? Кажется, Калинин был на тот момент, который в данное время в бегах находится и обвиняется во всех преступлениях. Ну, зарплату вы получали? Зарплату, да, платили мне минимальную, ну, как по минимуму мне платили в конце эту зарплату. Вообще, ну, то есть, а да, какую-то зарплату мне платили они уже совсем не могли как бы, не платить ничего как бы, формально да, вроде на службе состоял говорит. контракта не было да? контракта не было военного контракта не было подписывать я его желание не, вы, не, вы, не, вы, не выказывал со своей стороны я просил хотя бы выдать мне трудовую книжку они отказались и это делать официально я к ним обращался увольте меня, выдайте мне трудовую книгу чтобы было доказательство что я проходил у вас службу они этого не сделали это вообще, по-моему, преступление. Вы там были с человеком как бы со стороны, не имели права ничего делать и не получать зарплату. А -а -а. Обратившись в суд в 2012 году, оказалось, ну уже, конечно, я узнал об этом уже позже, уже вот, в 2015 по -моему, году, о том, что в деле появился контракт новый, контракт непонятно кем подписанный, но он точно не подписывался, но этот новый контракт вменяется мне лично, как такое, что я не исполнил, не исполнял, на основании которого меня уволили. Так а что с этим контрактом не так? Контракт не подписывался, мной он не подписывался. Я не знаю, кому этот контракт вообще принадлежит. А, а написали после... мою фамилию, да. а подпись человека, которого, ну, ее вообще, как говорится, первоклассник, наверное, отличит эти подписи. Скажет, то есть что подпись это не со... ваша? совершенно разные люди подписывают. Подпись не моя. То есть... В то время я находился в РК Крым в деле судебном есть доказательства этого, то, что именно в момент, когда указано подписание контракта, я находился в РК Крым, плюс подделывался к контракту рапорт о желании подписать сам контракт. Он тоже подписан не мной. На сегодняшний момент я попросил в суде апелляционной инстанции провести экспертизу по Черковеческую, и суд апелляционной инстанции с этим согласился. Но первый суд, Житомирский административный суд, почему-то, несмотря на три мои заявления о просьбе провести же экспертизу этого фальшивого доказательства, отказывал. То есть сначала они как бы согласились, но впоследствии, видно, обговорив этот момент, с кем нужно, дали отказ в Административный суд первой инстанции удовлетворил ваш иск судебный или отказал? Отказал полностью виски, кроме того, прописал в своем решении, что ими установлено, что поддельный контракт подписывался мной. Неизвестно, каким образом они это установили, если экспертиза почерковеческая вообще не проводилась. Как, на каком основании они установили, что этот контракт подписывался мной. В своем решении они указывают, что подтверждается материалами дела. Какими именно материалами дела? Очень бы хотелось знать если данный момент может установить только почерковедческая экспертиза, что и подтвердил апелляционный административный суд Житомирской области. То есть решение первого, суда первой инстанции фальшивое, можно сказать, сфабрикованное, да? да? Ну, это незаконное, это мягко говоря. Мягко говоря. А ну вообще, я вот искал в реестре судебных решений, что-то не нахожу. А в реестре судебных ценей, да, на сегодняшний момент действительно все решения по данному делу, которые проходи, проводили судом в суде первой инстанции, в реестре отсутствуют. На сегодня... много решений было или одно? Нет, не одно, а до минимум, когда дело брали к производству суд, потом решение окончательное по делу, дело останавливалось, дело это тянут уже три года, три года тянул суд первой инстанции рассмотрение этого дела. Может оно не вступило просто в законную силу, поэтому там в реестре нет? Да нет, оно же вступило уже давно в законную силу. Я его и обжаловал, соответственно, в апелляционном суде. Просто они не хотят, чтобы эти решения видела общество. Чтобы люди его не видели. То есть в, реестре, в государственном реестре судебных решений это решение отсутствует? Оно отсутствует. Украли? Мое и мнение, что они его, я не знаю, Или... они вообще его туда не посылали. Почему-то другие решения этой даты, этими судьями, которые выносились ну, в этот период времени, все есть, но почему-то мое не дошло. Ничего себе. То есть или это компьютер выборочно принимает, видно решение в этот реестр, или же. Или же вследствие других причин. То есть получается, <как> рапорт вы не писали? Нет. Рапорт. Никакого желания я не не показывал вообще да согласно Подделие, на контракту да? должен был на контракт. контракт тоже вы не подписывали да. то есть идет как это называется подделка документов ну это мягко говоря да мягко говоря так. кроме того мой первый контракт согласно дате подписания закончился 30 июня 2009 года да. второй контракт который был сфальсифицирован ими подписан 25 августа 2009 года то есть выпадает временный промежуток с 1 апреля по 24 августа 2009 года, непонятно на сегодняшний момент вообще на каких правовых основаниях меня держали в этой службе. И никто как бы, этим вопросом как бы, не, не интересуется. А, а в первой инстанции вообще этим вопросом как, не обращал даже внимания. А вы чем-то можете подтвердить, что вы в тот период работали? Может, дела какие-то, может быть, какие квитанции о получении зарплаты. Так может, сами представители службы безопасности Украины подтверждают этот момент. Они подтверждают, что да, я у них проходил службу. Они в суде это подтверждают, они это официально это, первое... это подтверждают, да. да. С моей стороны подтверждение как бы, уже не требуется, если нет, этот факт. Вызнают полностью. Хорошо. Какая ответственность предусмотрена за подделку документов? Если будут установлены э, экспертизы, если установятся документы эти поддельные, какая ответственность? Это криминальная ответственность однозначно, за это предположено. Но представитель службы, даже я бы сказал, головы службы безопасности Украины утверждает, что в данном случае сроки давности по заму истекли, и я им никаких претензий предъявить не могу. Ну, это же неправильное утверждение, насколько мы знаем, да, по закону? Ну, данный с, представитель, наверное, проходил отбор отделом кадров. Его, наверное, отбирали как квалифицированного представителя. Он, наверное владеет нормами юриспруденции, если такие вещи заявляет. А вообще контракты, рапорт, вот эти все вопросы, кто там ведет в СДУ Житомирской Отдел кадров непосредственно. Кто руководит отделом кадров? На сегодняшний день не знаю, на тот момент, на момент моего увольнения Чижевский, Чижевский занимался. Как бы. Насколько я знаю, на сегодняшний день он помощник нового ну, начальника управления, да? А тогда тоже был помощником? Не знаю, управления. я знаю, он кадры возглавлял на тот момент. На сегодняшний день его должность мне неизвестна. Ну, стала осталась должность. Все, плюс То есть он не... Он не мог не знать о документах, я так думаю, которые находятся или находились в деле. Как они туда попали, если это поддельные документы, когда они формировались, когда они подписывались. На сегодняшний день это вообще как бы остается загадкой. Оригиналы документов, как они говорят в суде, находятся у них в личном деле. Отдадут, дадут, отдадут ли они их на экспертизу, тоже очень большой вопрос. Ну, представитель СБУ в суде заявил следующее, что если их не устроят результаты экспертизы, они будут делать повторную и так далее, и так далее, и так далее. Ну, видно, они уже наперед знают, что этот документ ими подделанный, и сразу же еще до проведения экспертизы заявляют такой вопрос, что они будут повторную экспертизу делать или дополнительным. То есть фактически они согласились с тем, что документ ими подделанный. Зачем, зачем тогда вообще? как бы начинать это дело и. То есть представитель СБУ, который защищает интересы этой конторы в суде, он знает о том, что документы подделаны. Конечно, он, он непосредственно заберам. причастен к этому. Я ему лично в лицо, как говорится, на заседании открытого суда заявлял, что эти документы подделаны вами, дело заявление прямое. Он полностью игнорирует. Кроме того, он против почему-то, против проведения этой экспертизы. Хотя экспертизу я оплачивать буду за свой счет. То есть эта служба не несет никаких убытков материальных. Где будет проводиться экспертиза? Экспертиза будет проводиться в Житомирском НДКЦЕ на бульваре, экспертно-криминалистическом центре. В научном экспертно-криминалистическом центре на бульваре будет проводиться Но экспертиза. Это юрисдикция милиции, да, вроде бы? Это да, ОМВС Украины в, Житомир... ОМВС Украины в Житомирской области. Вы доверяете? экспертам же померить. На сегодняшний день, да. Я думаю, эксперты не пойдут на явные преступления. Я думаю, не втянет эта служба их в такие преступления, за которые потом можно как бы отвечать по закону, по криминальному законодательству. Я смотрел подписи. Они разительно отличаются от ваших подписных на контракты. Мое мнение такое же, предъявлять такие документы в суд, настолько нужно иметь налость настолько показать, что это получается, что у нас суды полностью подконтрольные системе преступной или что, то не принимают такие решения и не смотрят вообще на эти подписи. В данном случае можно было вообще суд мог вообще экспертизу даже не назначать, он мог даже зрительно установить, что документ полностью фальшивый. Эксперты просто, мое мнение, ну посмеются, как такие документы вообще направляются. На коммерском административном суде легенды можно слагать, там и не такое еще вытворяли и вытворяют. А назовите, пожалуйста, фамилии судей Житомирского административного суда. В первой инстанции это дело рассматривали глава суда Чернолихов, его зам Романченко и судья Попова. То есть Чернолихов, Романченко и Попова. Глава суда, зам его и судья Попова. Так вы хотите восстановиться в службе безопасности Украины? Я хочу, чтобы служба безопасности Украины выплатила мне весь моральный и материальный ущерб, который они, который они мне спричинили. Нанесли, да? Нанесли, которые, да. Весь да. ущерб, который они мне нанесли за годы принудительной работы у них, пусть они его компенсируют. В исковом заявлении это одно требование или есть требование о восстановлении на службе? Нет, требование там до юры идет восстановить. То есть, соответственно, это основание для того, чтобы юридически мне материальную компенсацию за мои годы потраченной жизни у них, чтобы они мне все вернули, моральные материалы. Ну да, если незаконно уволили, обязаны восстановить. То есть восстановление и в тот же день, ни дня там не работая, и сразу требуют меня. Так, есть микрофотание, извините. Будет про предназначение экспертизы. Під час розгляду справи No 0670811012. Відповідаючи підробили документи, а саме рапорт від 19, 19 серпня 2009 року про бажання нібито до купрянника підписати контракт на 2009-2014 роки та контракт про походження військової служби з 25 серпня 2009 року по 25 серпня 2012 року. Не одразу довго суді першої інстанції я робив заяву, що даних документів я не підписував. Наполягав, що вказані докази є фальшивими де викликає сумнів щодо їх достовірності. Вважаю, що представник СБУ Малик СО використовує в суді фальшиві документи. Оскільки Малик СО заперечував в суді першої інстанції проти проведення експертизи, вважаю його особисто причетним до підробки документів. Наголошую, що саме невиконання умов контракту є основним предметом спору. Тут перша інстанція склав була витримувати оригінал контракту цього. В матеріалах особової справи знаходиться контракт. Суд витребував витребувати оригінал контракту цього. На наступному судовому засіданні ми ну, вже, мабуть, передзвонили, і суддя каже, що ні, ми, ми не витребували цього контракту. Окрім того, крім підпису, дані, які зазначені ну, в цьому підробному контракті, який я вважаю, зазначена моя посада як військовослужбовця. Не міг я на 25 серпня приймати посаду, цю, яку вони зазначають, тому що перший контракт 30 червня закінчився. Я не міг підписати від імені тої посади навіть. Потім я наполягав видати мені навіть трудову книжку. Да? Я наполягав видати мені трудову книжку. Вони відмовлялися. Я офіційно. А якщо у нас буде підстава, вважає, що експертиза невірна, ми запросимо про питання про призначення ще одне буде розбіжності. Ви вже знаєте, да? що... не перед спорі... Не так? Спорі... Ми... Не... Значить, э... що <проб> робиться, коли експертиза, почитайте кодекс адміністративного суточиста, там тільки поняття, як повтор. Читайте кримінальний кодекс, що підрозділи, навіть якщо б не знали, то знову. капитальный вот анализ задач уже пришел. Но а, а в -а. целом так, в плане узнаем. А пришел все пускай. Да, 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 да. Какой пришел срок Какой срок А что он так говорит? Ну, ну, будет он потом говорить в суде другому. В чем заключался заказной характер работы СБУ? Ну, это одно из моих как бы, оснований, еще почему я не хотел и не хочу в этой службе никогда работать. Потому что миллионы, которые воруются, на них никто не обращает внимания. А свою работа, своя работа ими прикрывается ловлей взяток в размере 3-4 тысячи гривен. Сумма, которая не покрывает даже ежемесячную плату любого ихнего сотрудника. То есть коэффициент полезного действия, это, как говорится, намного ниже нуля. То есть государство больше платим денег, чем они реально возвращают поздно.